с клиентами по тому как чувствует себя агент консультант я специально запустил ролик говорить тему уникальности вы видели эту девочку она совершенно замечательно наслаждалась тем что она делает не невзирая на то что она вписывается ли она в какие-либо правила или нет я пытался этой метафорой передать насколько мы должны быть счастливы от того, чем мы занимаемся. И моя презентация называется «Ваш бизнес и ваша уникальность». Где-то на заре история коротенькая история, значит, на заре своей агентской деятельности в 2008 году я пришел к клиенту, договорились о страховании жизни на 10 лет, следующий раз я прихожу к клиенту, он говорит, я не хочу, хочу не 5, а 10, то есть не 10, а 5, я говорю, переделаем премию, он говорит, нормально, у меня это не вопрос, деньги были очень существенные, мне нужна была продажа, я беру от него деньги, приношу их в компанию, меня вот так вот колотит просто, конкретно колотит. Не знаю почему, но ум говорит, ты должен быть счастлив, а значит, тело значит, колотит. После этого с этим клиентом начались проблемы. На медобследование он не пошел, я ему привез на обследование, его это не удовлетворило, и потом он говорит, я забираю деньги из компании. Вот как он забрал деньги из компании, из кассы, меня прямо вот отпустило. С тех самых пор я очень тщательно подхожу к выбору клиента. И вот не всякий собственно, человек, у которого есть деньги, может стать моим клиентом. И я эту презентацию хочу вам сказать, что вот я часто задаю себе, делюсь с коллегами и очень часто клиентам задаю этот вопрос. Вообще, зачем вы делаете то, что делаете? Утром вы просыпаетесь и сносите ноги с кровати во имя чего? Зачем? Дальше вопрос, что вы делаете, что конкретно, в чем ваш, ваш бизнес? А уже только потом как? Это по сути дела относится к нашему бизнесу тоже. То есть мы что-то делаем, зачем, дальше что конкретно, а потом как уже, продаем ли мы, оказываем ли сервисы, это уже следующий вопрос. И я бы сформулировал так, то, чем мы руководствуемся, это основное, так, так называемый подход на ценностях и целях. Ценности у каждого свои, но, безусловно, нам комфортнее мы видим, что если у человека те же ценности, что у нас, то нам комфортнее с ним работать. Вот э, типовые ценности, которые может быть, забота о других, честность, справедливость. Но иногда вот мне нравится такое, такая формулировка. Я позволю людям делать что угодно, пока они не, то есть идти от обратно. Э, и тогда вы обнаруживаете собственную ценность. Если вы видите это в другом человеке, э, то э, у вас происходит какой-то резонанс. Это может быть партнер, это может быть клиент. И ваша презентация, может быть, не то, что я лично, я там финансовый консультант или я страховой агент. Вы можете вы свою презентацию идти через то, что я верю в то, что дальше каждый может продолжить ровно так, как он считает нужным. Ну, например, я верю в то, что люди должны заботиться друг о друге. Один подход. Я верю в то, что если вы позаботитесь о своих финансах, то финансы позаботятся о вас продолжите, поупражняйтесь с этим, сделайте пять вариантов вашего собственного видения в то, во что вы верите, и через это вам будет проще даже на уровне телефонного звонка разговаривать с клиентом. Цели. Цели обладают конкретностью какой-то. Мы хотим, например, за год получить пять стратегических партнеров. Пять стратегических партнеров это те, кто тоже работают с клиентами, но мы можем с ними обмениваться бизнесом, посылать друг другу рекомендации. Десять интересных VIP – это моя цель, я ее ставлю и значит, я ее пытаюсь достигать. Три новых сегмента рынка, крепкая команда, удвоение дохода. Видите, это конкретные цели, которые имеют какие-то числа. И вот если э, наш подход основан на ценностях и целях, то это э, то, что делает нас сильнее, и мы можем э, более уверенно выстраивать и стратегические партнерства и иметь больше э, способов э, выхода на э, тех клиентов, которые нам нужны. Вот. Э, партнерство, которое э, традиционно, если мы с кем-то встречаемся традиционный вопрос, чем мы можем быть полезны друг другу да? а уникальность э, партнерство через нашу уникальность какие общие ценности и цели нас объединяют, чуть-чуть другое чуть-чуть другое, но уже э, мы себя чувствуем гораздо более комфортно, гораздо более интересно в нашей жизни э, правило порядка и моя уникальность Вокруг нас есть потенциальные клиенты, стратегические, потенциальные стратегические партнеры. А, насколько мы времени уделяем им? И вот вы знаете правило Паретта, 20% усилий дает 80% результата. Вот по количеству усилий, которые надо сделать, те самые 80% лучше уделять тем людям, с кем у вас общие ценности и примерно одинаковые цели. И эффект будет совершенно другой. Затрону тему, очень много вчера Джозеф говорил о способах работы с клиентом, и очень правильный принцип оговорил на, на тему того, как выстраивать отношения. Я чуточку добавлю, докручу с того, как, то, что делаю я. Значит, есть такая популярная тема нетворкинг, я даже делал презентацию вот в этом сообществе. Два слова буквально нетворкинг бывает, нетворкинг искусство создания деловых связей. Причем эти связи могут быть для партнерства, для клиентов и так далее и тому подобное. Сейчас масса народу сидит онлайн, в социальных сетях. Как вы думаете, какая самая крутая социальная сеть сейчас по количеству сделок? Самая крутая одноклассники, чтобы вы знали, 46 миллионов человек, и там очень большой бизнес. Вторая 26 миллионов ВКонтакте, Facebook что-то там 15 миллионов, LinkedIn 5 миллионов. Но просто профессионально LinkedIn заточен. Но э, есть онлайн, можно найти, если будут вопросы, я могу порекомендовать людей, которые говорят, как правильно себя позиционировать в сетях. Это значит, вы не делаете очень сложные работы, холодные звонки, но вы делаете какие-то правильные, спокойные действия. Капелька за капелькой и вы достигаете результата. назначаете встречу. На встрече уже совершенно другой разговор. Там клиент приходит подготовленный. Оффлайн мероприятие это э, есть Москва вся покрыта сейчас этой, этой тематикой и э, каждый день происходит от 30 до 50 событий в Москве, посвященных именно бизнесу. То есть если э, имеете определенный какой-то список и заморочиться, что называется, этой идеей, вы действительно окажетесь в нужное время, в нужном месте. И с, с помощью этого мероприятия это место, где есть потенциальные клиенты, потенциальные партнеры. Одна, мы русские иногда, значит, у нас есть такое выражение, он использовал меня, знаете, как кто-то там, значит, использовал. Вот. Попробуйте на эту ситуацию посмотреть по-другому. Попытаться быть, вот когда вы идете на какое-то мероприятие или себя позиционируете в интернете, попытайтесь себя позиционировать несколько шире, чем вы просто страховой агент, просто инвестиционный консультант. Вы не просто страховой агент и не просто консультант. У вас, слава богу, н количество лет опыта собственного в бизнесе жизненного опыта у вас большая связь вы можете себе позиционировать гораздо шире и через это просто за счет того что вы попытаетесь клиенту помочь не обязательно тут же продать страховку а именно за счет позиционирования себя как человека который помогает вот, много у вас инструментов связи рекомендации ваши клиент по третьему закону Ньютона будет вам давать обратные а, значит э, рекомендации да значит коммуникация вот вы встречаетесь встречаетесь с человеком после семинара с Джозефом вы вышли и вот вы выглядите буквально так вы наш полезными знаниями самыми лучшими сервисами американскими глобальными вот конечно же у нас в голове вот это вот самый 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 лучший напиток и мы встречаем клиента но клиент тоже, в общем-то, мы не знаем, какой у него набиток, но он полон. До, до встречи с нами, он, в общем-то, жил своей хорошей жизнью. Как нам залить вот этот вот прекрасный набиток вот в этот самый стакан? Как вы думаете? Надо, надо чтобы из стакана немножко вода отлилась. Как сделать так, чтобы из стакана вода отлилась? Послушать его, Задавать вопросы. Человек начнет вам что-то говорить, он немножко опустошить свой сосуд, и тогда вы можете уже заливать свой замечательный напиток. По-другому его стакан переполнится, и вы будете на уровне ровно со всеми другими агентами, которые пытаются что-то тут же ему продать. Информация забывается очень быстро. Быстренько, структура контакта. Вот вы где-то на мероприятии познакомились с человеком. Это может быть конференция, может быть какое-то вообще... Вот согласно предыдущему слайду, первый вопрос должны задать вы. Но не обязательно быстренько бежать и сувать ему визитку. Вот я вот продаю, вот если вам чуть, чуть что, то попробуйте, чтобы он отлил из своего стакана. А для этого ему надо спросить, значит, сломать лед, сломать значит, комплимент какой-то что-то подметить, дать информацию, найти общий интерес. Дальше, вот эти вот вопросы, как правило, нет исключения, не стоит обсуждать вот эти темы, политика, религия, секс, потому что они всегда могут быть спорными. Есть нейтральные темы, погода, путешествия, культура, наука, и тогда вы вполне возможно в течение разговора почувствуете, что это вот человек с общими для вас ценностями. Подчеркиваю, значит, есть проверенный, что называется, уже опыт. Если вы с человеком начинаете говорить, и вы говорите больше двух минут, вы начали ему что-то продавать. Свое мнение, свой сервис, свою компанию, все что угодно. Вот то, что Джозеф говорил вчера значит, с центрами влияния, и я продолжаю тему на нетворкинг, продавать первую встречу не надо. Есть определенная тема, как развивать отношения. Сейчас продают все. Постарайтесь, вот как эта негритянская девочка, отличаться от, от, от окружающего мира продавцов. Просто попытайтесь искренне поинтересоваться людьми, что же им на самом деле нужно. Двух минут для быстрого контакта, обменяться визитками, чтобы потом дальше, значит, вполне достаточно. Дальше можно поблагодарить за встречу и обязательно вот фолловак, так называемый, искусство фоллоуап, продолжить. У вас появилась визитка, в этот же день послать коротенькое письмо. Я был счастлив с вами познакомиться. Давайте там через недельку еще раз свяжемся и увидимся. Все. И дальше весь вопрос в системе. Вот выстроить систему вот этих вот взаимоотношений пополнения с потенциальными клиентами или потенциальными партнерами. Шамин вчера сказал, что вот есть CRM-система, которая позволяет это поддерживать. Я использую Excel, я чуть, чуть, позже на эту тему скажу. Так, мне нужен один два, два добровольца сейчас. Дмитрий, можно, можно вас минуточку? Сейчас я буду. Есть быстрая игра. И Евгений. А, пока сидим.